Так, прошло 7 вечера, 8, 9, 10, 11, 12, сейчас 2, 3, 4, 5, 6, 7. Прошло 12 часов. Тирасполь, Советская, 83. Дерево лежит, провода висят. Не знаю, сделали ли людям свет. А, да, были, видишь, с трубы убрали. Вон, ветку убрали зато с трубы. Но тот проход просто у тебя не стратегический. Как бы теряем клиентов. И трубу выровняли. Но замаскировали зато хорошо. Добрый день. Здрасте. Сделали вам электричество? Нет, так и не сделали. А, не сделали свет? Нет, звоним, сейчас очень много заявок, поэтому я говорю, тут на трубе нагазываю провод под напряжением. Ничего. Нормально. 1,5 раза были электрики. А дети есть маленькие в доме? Нет. Пипец, без света вот так, да? Мы это решаем. Сейчас позвонили, мы решаем с вами, сейчас решаем. А, это, по-моему, с 17-го года тут все решается. С 1917-го.